И всем привет! С вами снова Масяка. Сегодня мы будем строить такой хороший камин, как камин. Его можно включить и выключить. Вот для этого нам понадобится липкий поршень, любой блок, абсолютно любой. Понадобится еще раздатчик и красная пыль. И рычаг, конечно. Только я уже забыл, как его вообще строить. Но по делу напомню. Вспомню. Вот. Строим вот так. Делаем площадь 4 на 4 и строим вот такую вот стенку. Чуть не забыл. Адский камень. Ну как про него только забыть можно. Память у меня девичья. Тут ломаем 2 блока. Тут ставим адский камень. Так, что там еще? Тут липкий поршень. Ой. Простите за ошибочку. Вот тут липкий поршень. Ой. Вот тут вот липкие поршни так ставим. Да, правильно. Тут вот такой блок. Тут раздатчики. Тут раздатчики. Блин, что за лаги? Лаги просто играть мешают, шутка. Потом, что мы делаем дальше? Так вот, самое главное забыли, красный факел. Потом сверху проводим красную пыль, прям по раздатчикам. Кто не знал, как проводить, это что? Проводим, да? И заходим в раздатчик. Чтобы это не случилось, нажимаем Shift и проводим красную пыль. Потом ставим красный факел на этот раздатчик. У нас открываются. Ну и вот, почти заготовка готова. Тут, конечно, без этого никак не будет работать. Это уж точно понятно. Него. Ну вот, механизм готов. Нажимаем. Надеюсь, я кому-то помог с этим механизмом. Вот. С вами был Масяка. Подписывайтесь на канал. Всем удачи. Всем